Уважаемые, принимаем право туда будем выходить. Выходим вправо. Выходим вправо. Выходим туда вправо. Пойдем. Сзади видишь? Паши Кто положил цветы, проходим вправо. Кто положил цветы, пожалуйста, проходим вправо. Все Спокойно, спокойно, ребята, спокойно. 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 Уважаемые товарищи, не провоцировать. Идем спокойно. Возложили цветы, проходим вправо. Проходим вправо.

возрождается на Украине фашизм? Что такое? За что люди умирали? Отдавали свою жизнь украинцы, россияне, болгары, все, все национальности. Чего это ведет? Снова возрождается вот фашизм. Вот это фашизм возрождается. Вот его надо на корне давить. давить. А, а чему вы подняли этот прапор? Поднял честь погибших солдат. Это знамя победы, которая было вы вывешена не на 300, на 300 вывешивали. Mm -hmm. Вы воевали, скажите? Я не воевал, но я эти традиции поддерживаю. Я 48-го года рождения. Ребята, вы не правы. Вы не правы, молодой человек. У вас мозгов нет. И не надо задавать провокационные вопросы. У вас мозгов нет. Полистичная психология забронена в Украине. Вы глупости говорите. Какие глупости? Глупости говорите. Мозгов нет. За горшиком, в Украине, в Смерть! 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 Они здесь надо кричать это. Вы пришли к святое место. Здесь тишина должна быть.